Когда вновь лягут спать все фонари, а птицы хором запоют свои мотивы, на нашей кухне обнаружишь ты цветы, что, как и ты, прекрасны и ранимы. Сквозь приоткрытое слегка окно тебя за плечи нежно приобнимет ветер. Хоть вместе мы с тобой уже давно, вновь и вновь я попадаю в твои сети. Любимая, как много скрыто в этом слове, как много нежности в нем и тепла. Любимая, та, что мужчину подчинит спокойно своей воле, та, для которой он великая защитная стена. И больше нет награды для мужчины, чем видеть рядом с ним влюбленные и верные глаза. Я навсегда запомню, как утром тем ты говорила, что жить не сможем, больше не любя.